Друзья, мы покидаем этот славный кемпинг. Мы побыли на нем, побыли на... Зацепили лапкой, неприятно очень. Хороший кемпинг, океан холодный. Едем дальше на мыс Каба-де-Рокко, самая западная точка Европы. И где-то там заночуем. И дальше будем уже выдвигаться в сторону дома. Сегодня план посетить мыс Каба-де-Рокко. В этом кемпинге прям персонал шикарный. Помогает во всем. Несмотря на то, что мы даже имеем сложность. Конец. Ага. И не надо. Хороший кемпинг, хороший персонал, но уже во второй стране наблюдается тенденция отсутствия средств личной гигиены в удобствах. Может быть, это таки здесь заведено, а может быть, это связано с тем, что кемпинг мега большой, потому что все туда едут. У нас утренний туман. Видимость плохая, поэтому мы уже с утра даже не ходили к океану и рассвет не смотрели, потому что его как бы и нет физически, солнышко. Здесь такой пролив мощный, вода прям бежит очень сильно. Но люди многие ходят сюда купаться, а не на океан. Ну что, будто бы здесь теплее. А мы едем, мы катимся на колесиках двух. У нас скоро надо заправить топливо, надо пополнить запасы газа для газовой горелки. Поэтому будем ехать. Вчера мы сделали 790 километров, сегодня спидометр сбрасываем на 0. Посмотрим, сколько у нас сегодня будет пробег. Ну, рассчитываем в районе 400 километров. Сегодня у нас будет короткий рабочий день. Очень нравятся утренние города, утренние страны. Каждый человек занимается чем-то интересным для нас, новым, необычным. К слову о этом кемпинге. Оказался достаточно он дешевый. Для нас это было очень большое удивление. С нас взяли 15 евро. В тот момент, когда у озера в Германии с нас взяли 40 евро. В Испании у нас взяли 27 евро. Но при этом во Франции с нас взяли 15. Ну, один раз 15, второй раз 20. Поэтому на данном этапе Германия самая дорогая и самая неудобная страна для путешествия. Здесь вдоль береговой линии океана, ну прям слишком много кемпингов. И нет смысла даже становиться дикарем где-то в кустах прятаться, чтобы еще штраф какой-то заработать. 15 евро в сутки — это не так-то уж и дорого для европейской страны, для отдыха.
на берегу океана, где у тебя там 5 минут и ты уже на океане. Но сейчас на океане большой отлив, поэтому опасно купаться, может затянуть в океан. И он намного мощнее, чем море. Потому что, будучи на нескольких морях, то уже понимаю, что здесь поболее серьезные масштабы. Ух ты, лопасть от ветрогенератора. Большущая прям. Угу. Лопасть в виде рыбы. Конечно, это в Испании был огромный выбор рыбы, да? В супермаркете. Сушеной мы не увидели, конечно. Но хотелось бы сушеные рыбки покушать. Ради спортивного интереса посмотрели соотношение цен к отелям. Самый дешевый отель мы нашли за 90 евро. А мы заночевали за 15. Ощутимая разница в ценовом диапазоне. 15 евро или же 90. Такое случилось, что жена моя включила понимание английского в нашем путешествии. Понимать понимает, а вот сказать ничего не может. По крайней мере, не может сказать много фраз длинных, но хотя бы по одному слову договориться может. Уже как бы легче в этом плане. Что-то договориться мы умеем, получается. И, кстати, особенность еще того, что в каждой стране, где мы были, не везде все знают английский. Ты приезжаешь к ним в страну на отдых, и ты должен знать ихний язык, хотя бы несколько фраз. Потому что были такие экземпляры у нас попадали, что они просто говорят на своем языке, там, испанцы, то они вообще не понимают английского. И то, что ты там собираешься учить английский для того, чтобы ехать путешествовать, это не всегда сработает. Имеем соседку, которая очень много потратила сил, времени и денег на то, чтобы изучить английский. Но из-за того, что она им не пользуется, она его забывает и постоянно пытается возобновить в памяти. Но это все бесполезно, потому что надо постоянно им пользоваться и говорить на нем. А мы без знания английского уже проехали 5 стран, и еще обратно нам вернуться через эти 5 стран. Ну, по крайней мере, несколько фраз выучить. Привет, пока на каждом языке, в которой стране ты был, это реально. Подъезжая к стране или заранее придумывая.
Даже такая элементарная особенность, что в Португалии и в Испании привет это ола. То есть одно приветствие для двух стран. Это уже хорошо, уже легче. Просто запомнить и сказать спасибо тоже можно заучить. И тебе уже по-другому люди относятся, и на тебя по-другому смотрят, потому что как бы ты старался, ты выучил несколько слов на ихнем языке. И европейцы очень любят, когда ты стараешься говорить на ихнем языке. Также ехали сюда, Google говорил, что в Португалии очень часто происходят пожары, и мы несколько видели точек возгорания, которые были в этом году, и также несколько видели частей леса, которые уже возобновляют свой рост, которые горели год назад или 2 года назад из-за аномальной жары. Но мы как раз попали в такой период, что здесь нету аномальной жары. И по крайней мере мне это нравится, и мотоциклу это подходит, не перегревается. Я думал, будет намного хуже. Прям переживал на этот счет, чтобы с мотоциклом ничего не случилось. Мы-то сможем это пережить, там и экипировку снять и медленно ехать, а вот мотоциклу этого уже было бы тяжело. Все-таки путешествовать по кемпингам это одно из приятных удовольствий. Дешево, сердито и безопасно. Зависит кемпинг от того, в каком виде ты путешествуешь. Пешком, на велосипеде, на мотоцикле, на автомобиле, или же кемпинг, караван, или же дом на колесах типа прицепа. Там уже совсем до каждой категории свои расценки. Начиная от оплаты автострады, заканчивая элементарным размещением. Потому что по большей части в кемпингах предназначено место под караван. А когда ты приезжаешь с большим прицепом, бусом, то у тебя с большим прицепом, домиком, то у тебя уже возникают вопросы, как его запарковать и куда деть автомобиль, потому что не всегда в кемпинге есть место под такую сцепку большую. А если есть место под такую большую сцепку, то ты заплатишь 2 раза: и за автомобиль, и за этот прицеп. Когда ты за караван платишь только чисто караван, и все. Поэтому тот, кто хочет путешествовать, может садиться и путешествовать на любом виде транспорта, который ему будет по карману. Нету смысла сидеть и ждать, а вот я дождусь, пока куплю караван и поеду в путешествие. Этот момент может и не наступить, или что-то изменится в жизни настолько, что уже тебе не будет дана возможность путешествовать. Так, вот здесь будут снимать оплату. У нас А17, Лисбоа, А8.
Тоже странная здесь система оплаты дорог. Для туристов это, конечно, тяжело. Что надо регистрироваться, какие-то карточки покупать, что-то оплачивать непонятными способами, непонятно за что. Но также есть здесь и старинные способы оплаты дорог. Подъехал под шлагбаум, будь добр, заплати. А здесь вот такой знак стоит, Сонарос, который тебя считает, твой номерной знак, и тебе в течение нескольких дней придет счет, сколько с тебя списали. Есть Via Manual. А нам походу туда. Да? Не, Via Verde. У нас нету Via Verde. У нас Via Manual. Via Verde это транспондер. Да, прибор, которого у нас нету с собой. А здесь нужно взять билетик, потому что есть эти. Что-то этот человек подъехал туда и уехал. Но мы за ним поедем. Раз все туда едут, значит там работает. Непонятно. Вот и старовинный способ. А кто его знает? Да.